요한복음 17장에 예수님께서 땀방울이 핏방울에 대해서 기도했던 내용이 있습니다. Если посмотреть в 17 главе Евангелия от Иоанна, Иисус Христос, проливая кровь и пот, молится к Богу. 똑같이 하나님의 자녀니까 그리스도 안에서 하나 되게 하옵소서. Он молится о том, что о нас, за всех учеников, которые оставляет, он говорит, они также чада Божие, и пусть они будут едины. 십자가 보혈 안에서 하나 되게 하옵소서. Пусть они будут едины в святой крови Иисуса Христа. 성령과 말씀 안에서 하나 되게 하옵소서. Пусть они будут едины в Духе Святом, в Слове. 땀방울이 핏방울에 대해서 기도하셨던 거기 때문에 이미 여러분들은 하나가 된 줄 믿습니다. Я верю, что Он, проливая пот и кровь, молился за нас, и поэтому я верю, что вы уже все едины. 말씀 안에서 하나 됐습니다. Мы стали едины в Слове, 성령 안에서 하나 됐습니다. мы стали едины в Духе, 예수 그리스도의 보혈 안에서 하나 и 됐습니다. мы стали едины в святой крови Иисуса 부활 Христа. 안에서 하나 됐습니다. Мы стали едины в воскресении. 하나 되지 못한 사람이 딱 한 사람이 있습니다. Есть другие, кто не едины. 바로 저입니다. Это я. 제가 러시아 하는 건 세 가지밖에 없습니다. Я на русском знаю только 3 слова. 다다다 하라시오 스바스바. 어제 3시간 동안 여기 있었습니다. Я в течение 3 часов вчера тоже был здесь. 오늘 한 4시간 있었어요. Сегодня где-то 4 часа был 세 здесь. 단어밖에 모르다 하나가 될 수가 없어요. И я только 3 слова русских понимала, поэтому, естественно, я не мог быть с вами единым. 성령의 언어인 말씀 안에서 하나 된 줄 믿습니다. Но я верю, что сегодня в Духе, в Слове Божьем мы едины. 하나 되는 말씀을 봅니다. Рассмотрим 마태복음 Слово Божье, Евангелие от Матфея, 9장 27절에서 31절 9 глава, с 27 по 31 стих. 러시아 말로 읽으시죠. Я зачитаю. Когда Иисус шел оттуда, за ним следовали 2 слепых и кричали: «Помилуй нас, Иисус, сын Давидов». Когда же он пришел в дом, слепые приступили к нему. И говорит им Иисус: «Веруете ли, что я могу это сделать?» Они говорят ему: «Ей, Господи». Тогда он коснулся глаз их и сказал: «По вере вашей да будет вам». И открылись глаза их, и Иисус строго сказал им: «Смотрите, чтобы никто не узнал». А они, выйдя, разгласили о нем по всей земле той. 하나 된 사람의 특징이 있습니다. Есть особенность людей, которые стали едины. 꿈 같은 기적이 매일 일어납니다. В их жизни каждый день происходят чудеса. 여러분이 이미 하나 됐기 때문에 Потому что вы стали едины. 꿈 같은 기적이 매일 일어나게 될 줄 믿습니다. Я верю, что в вашей жизни каждый день будут происходить удивительные чудеса. 기적이 어쩌다 한번 일어나서는 안 돼요. Чудеса не должны совершаться так вдруг, внезначай. 여러분 인생에 기적이 몇 번이나 일어났습니까? Как часто в вашей жизни происходили чудеса? 한 번, 1 раз, 두 번. 2 раза. 하나 되면은 기적이 매일 일어나게 될 줄 믿습니다. Если вы едины, то я верю, что каждый день в вашей жизни будут происходить чудеса. 두 소경이 하나 됐기 때문에 기적이 일어난 거예요. 2 слепых стали одним единым целым, и поэтому произошло чудо. 앞을 못 보는 사람입니다. Это люди, которые не видели, 나사렛 예수에 대해서 소문을 듣습니다. но они услышали весть об Иисусе из Назарея, 귀로 들은 거예요. из Назарета, и они услышали, пришли. 한 친구가 얘기합니다. И один из них говорит: 병자도 고치고 귀신 들리는 사람도 고치고 그렇다고 하면은 날 때부터 소경된 우리도 고칠 수 있을 것이다. если он тот, кто исцеляет людей от болезней, то и нас, слепых, от рождения он сможет исцелить. 한 친구가 아니야, 그건 불가능해. 날 때부터 소경된 사람이 고쳤다고 하는 얘기는 없었어. Если другой друг ему сказал бы: да нет, он других исцеляет, но нас, мы слепые от рождения, он не сможет исцелить. 그러면 기적이 일어나지 않습니다. И тогда бы этого чуда не произошло. 너 혼자 가봐라. Он сказал бы: иди ты один. 둘이 똑같이 예수님은 우리 눈을 뜰 수 있는 사람이라고 하는 믿음이 있었기 때문에 예수님을 찾아가서 눈을 뜨게 됩니다. Но вдвоем они имели одну единую веру, что если они придут к Иисусу, Иисус может их исцелить, и поэтому они пришли к Нему. 예수님 말씀 안에서는 하나 되고 기적이 상식이 됩니다.
Когда ты находишься в единении со Словом Божьим, чудеса в твоей жизни становятся реальностью. 저는 ACPK가 하나 됐다고 하는 것을 한국 선교계 교계에 늘 자랑을 합니다. Я везде, всегда, во всех корейских деноминациях говорю и хвалюсь тем, что ассоциация ACPK, это русскоязычные пастора, ассоциация русскоязычных пасторов стала единой. 한국에 약 300만 명의 이주민들이 살고 있습니다. В Корее сейчас проживает более 3,5 миллионов иммигрантов. 80여 개국이 살고 있습니다. И более 80 разных национальностей. 저는 확신합니다. 하나 된 데는 ACPK밖에 없습니다. И я верю, что есть только одна организация, через которую они все могут стать единой, это ассоциация ACPK. 박수하셔야죠. Здесь нужны аплодисменты. 그러므로 반드시 ACPK에 소속된 여러분들에게는 기적이 상식이 될 것입니다. И я верю, что обязательно у вас, у членов этой ассоциации, чудеса станут нормой жизни. 예수님께서는 3년 동안 많은 말씀을 하셨습니다. На протяжении 3 лет своей жизни Иисус говорил очень 잠언의 много. 말씀도 있고 Есть многие 비유의 слова, 말씀도 있고 есть 구약의 말씀도 в 있고 притчах об этом говорится, в 많은 Новом 말씀을 Ветхом Завете 하셨습니다. говорится, в Новом Завете об этом говорится. 어느 날 성령 받은 사도 베드로가 이걸 해석을 합니다. И в один прекрасный день апостол Петр, наполнившись Духом Святым, говорит, 사도 베드로가 설교할 때 3,000명이 회개했다고 그랬습니다. апостол Петр, когда проповедовал, Библия пишет о том, что более 3000 человек уверовало. 3,000명이 어떻게 하나가 될 수 있습니까? Как так получилось, что 3000 стали одним единым целым? 3,000명이 어떻게 하나가 돼서 에루살렘 교회를 세울 수 있겠습니까? Как 3000, объединившись, могли создать Иерусалимскую церковь? 사도행전 2장에는 베드로의 설교는 최초 인간의 설교입니다. Если посмотреть, во 2 главе Деяния описывается эта проповедь Петра, это первая человеческая проповедь. 세계 모든 종교는 설립자의 교훈, 철학을 근거로 해서 종교가 만들어집니다. В этом мире религии формируются за счет, на основании каких-то философий. 공자의 교훈을 따라서 맹자의 교훈을 따라서 종교가 만들어집니다. То есть создаются философии, вернее, религии на основании философий, там, Конфуция и еще каких-то других 그들의 людей. 교훈과 철학을 따르게 되면 극락 간다고 하죠. И люди следуют этой философии и говорят, что если ты будешь следовать, ты сможешь много что получить. 예수님은 3년 동안 많은 교훈과 잠언을 말씀하셨습니다. Иисус на протяжении 3 лет, Он говорил об многих учениях, Он говорил многие притчи. 교회는 기독교는 예수님의 잠언과 교훈으로 세워진 교회가 아닙니다. И церковь в христианстве – это не церковь, которая строится на основании просто каких-то притч и учений. 오직 예수 그리스도의 십자가 부활 성령으로 세워진 교회인 줄 믿습니다. Церковь – это то, что создается только на основании креста и крови, пролитой на кресте. 베드로가 우리가 하나 될 수 있는 것은 십자가와 부활과 성령이라고 외쳤기 때문에 3,000명이 회개하고 교회가 생긴 겁니다. И так как апостол Петр, объединившись с Духом Святым, начал провозглашать именно о кресте Иисуса Христа, Его крови, смерти и воскресении, стало возможным спасение 3000. 우리의 어떤 경험과 철학과 교리 가지고 하나 될 수 없습니다. Мы не можем делать Божьи дела на основании каких-то своих личных опытов, на основании философий. 오직 예수 그리스도의 십자가의 사건, 부활의 사건, 성령의 능력으로 우리는 하나가 될 줄 믿습니다. Мы можем стать едиными только на основании тех событий, которые произошли на кресте, на основании смерти, спасения, воскресения Иисуса Христа. 하나님을 아버지라고 부르는 사람은 반드시 하나 될 수 있습니다. Всякий человек, который называет Бога Отцом, может объединиться с другими. 여기 하나님을 외삼촌이라고 부르는 사람이 있나요? Кто-нибудь среди вас называет Бога дядей? 하나님을 작은 아버지라고 부르는 사람이 있나요? Кто-нибудь из вас называет Бога младшим дядей? 우리는 다 하나님을 아버지라고 부릅니다. Мы все называем Бога Отцом. 하나님을 아버지라고 불렀으면 벌써 이미 우리는 하나가 된 겁니다. И если мы уже называем Бога Отцом, мы уже стали едины. 하나 속에는 축복이 있습니다. В единстве есть благословение. 하나 속에는 기적이 В 있습니다. единстве есть чудеса. 하나 속에는 예수님의 권세가 В 있습니다. единстве есть власть 성령의 Иисуса. 능력과 성령의 기름 부심과 성령의 역사하심이 В 있습니다. единстве есть сила Духа Святого, Его помазания и Его действия.
ACPK는 성령이 역사하는 교단입니다. И ICPK – это собрание, где действует Святой Дух. 여러분의 교회와 여러분 자신은 이미 하나 됐기 때문에 큰 기적이 상식이 될 것입니다. И ваши церкви, ваши семьи уже объединились в одном едином целом. И я верю, что великие чудеса будут происходить через вас. 예수 그리스도의 보혈로 인해서 우리는 거룩하고 흠없고 책망할 것이 없는 하나님의 자녀가 됐습니다. Мы, благодаря святой крови Иисуса Христа, пролитой на кресте, стали святыми и непорочными. 여러분 한 분 한 분이 거룩하고 흠없고 책망할 것이 없는 하나님의 자녀라고 하는 이 진리를 믿습니까? Вы верите в эту истину, что каждый из вас является святым и непорочным чадом Божьим? 우리를 하나 되기 위해서 하나님께서 이 땅에 예수 그리스도로 있어서 십자가를 지신 것입니다. Для того, чтобы мы с вами стали едины, Бог отправил Иисуса Христа на эту землю, чтобы Он взял на себя крест. 십자가의 사건은 우리를 죄로부터 자유롭게 했습니다. И посредством этого события, произошедшем на кресте, Он освободил 십자가의 нас от 사건은 우리를 греха. 율법으로부터 자유롭게 И 했습니다. через это событие Он освободил нас от закона. 십자가의 사건은 우리를 사망으로부터 자유롭게 И 했습니다. это событие освободило нас от смерти. 십자가의 사건은 우리를 진노로부터 자유롭게 했습니다. И это событие освободило нас от гнева Божьего. 우리는 하나님의 은혜 안에서 자유로운 하나님의 백성입니다. И теперь мы являемся народом Божьим, праведным, который 그 находится в 자유 안에서 свободе. 하나가 된 겁니다. И мы в этой свободе едины. 그 하나됨을 우리는 꼭 지켜야 합니다. И мы с вами должны хранить это единство. 십자가의 사건은 여러분을 재탄생시켰습니다. Событие, которое произошло на кресте, это суд. 하나님께서 하나님의 형상대로 아담의 가정을 창조하셨습니다. Бог по образу, по подобию сотворил семью Адама. 아담은 하나님의 형상을 잃어버렸습니다. Но Адам утратил этот образ Божий. 하나님은 하나님의 형상을 잃어버린 것을 다시 회복하시기로 И 약속하셨습니다. Бог обещал Адаму, что он восстановит утраченный прежний образ Божий. 구약 전체는 아담이 잃어버렸던 하나님의 형상을 하나님의 아들 예수 그리스도께 오셔서 회복시키겠다는 내용입니다. И весь Ветхий Завет говорит о том, что придет в будущем Иисус Христос, который восстановит этот утраченный образ Божий. 약속대로 십자가를 통해서 우리를 재탄생시켰습니다. И по обетованию Он уже нас переродил. 거룩하고 흠없고 책망할 것이 없는 하나님의 자녀로 재창조한 겁니다. Он нас воссоздал и сделал нас новыми, святыми и непорочными. 아담에게 주었던 하나님의 형상이 다 회복된 하나님의 백성입니다. И мы теперь уже народ Божий, в котором восстановлен образ Божий, который Бог изначально дал Адаму. 우리는 바로 이 하나님의 마음이 있습니다. В нас есть это сердце Бога. 하나님의 은혜가 있습니다. В нас есть благодать Божья. 십자가 속에 영광이 있습니다. И в кресте Его есть Его слава. 여러분 부활을 어떻게 생각하십니까? Что вы думаете о воскресении? 나사로가 죽었다 살아난 것 부활입니까? Просто Назарей умер, воскрес, это 야이로의 воскресенье. 딸이 살아난 것 Или 부활입니까? дочь Иаиля ожила, это воскресенье. 하나님께서 우리에게 주신 부활은 그보다 더 크고 영광스럽습니다. Воскресенье, которое дал нам Бог, это намного больше и славнее. 십자가의 보혈로 거룩하고 흠없고 책망할 것이 없는 하나님의 자녀가 됐다고 하는 것. То, что мы с вами стали чадами Божьими, которые очищены святой кровью Иисуса Христа и стали святы и непорочны. 이것을 주님 부르실 그때까지 끝까지 유지하고 축복하는 것이 부활입니다. И вот это сохранить до конца, до пришествия Господа, помогает нам воскресенье. 주님 부르실 때까지 주께서 우리를 거룩하고 먹고 책망할 것이 없는 하나님의 자녀로 인도해 주실 줄 믿습니다. Я верю, что Бог до дня Господня будет вести и направлять нас и хранить в качестве святых и непорочных чад Божьих. 그러므로 우리는 이 진리 아래서 얼마든지 하나가 될 수 И 있습니다. поэтому мы внутри этой истины, сколько хотим, как угодно, можем быть едины. 여러분처럼 거룩하고 먹고 책망할 것이 없는 하나님의 자녀가 어디 있습니까? Где еще есть люди, чада Божьи, которые так же святые и непорочны, как вы? 여러분 주변에 그런 분 봤습니까? Есть вокруг вас такие люди? 거룩하고 먹고 책망할 것이 없는 봤습니까? Святые и непорочные, которым не к чему придраться. 부산에서 봤습니까? Были в Пусане, есть такие люди? 안산에서 봤습니까? Есть такие люди в Ансане? 여기 계신 모든 분들이 바로 책망할 것이 없는 하나님의 자녀인 줄 믿습니다. Я верю, что все присутствующие на этом месте являются чадами Божьими, святыми и непорочными. 이 은혜가 계속되는 것이 부활이에요.
И вот эта благодать, продолжение этой благодати, постоянство этой благодати и есть 그러므로 воскресение. 우리는 주님 부르실 그때까지 하나가 될 수 있습니다. И тогда мы можем до дня, в который призовет нас Господь, быть едиными. 하나가 된 사람에게는 반드시 꿈 같은 기적이 상식이 됩니다. И когда мы едины, обязательно в нашей жизни чудеса становятся реальностью, просто простой формулой. 나사렛 동네에는 기적이 기적이었습니다. В городе Назарее тоже были чудеса из чудес. 예수님은 자기 본향에서 기적을 상식으로 만들기를 원하셨어요. И Иисус хотел в своем городе сделать так, чтобы чудеса это стали простой формулой жизни. 그런데 예수님을 보고 우리 야고보의 형님인데 마리아의 오빠인데 이렇게 생각을 해요. Но люди смотрели на Иисуса просто как на брата Иакова, там, на брата Марии. 예수 그리스도가 하나님의 아들 다윗의 자손이라는 걸 믿지 않습니다. Они не верили в то, что Иисус есть Христос, сын Давидов, и он потомок Авраама. 이 날 때부터 소명된 사람 그들의 믿음은 한 가지였었습니다. Но вот эти слепые, которые были от рождения слепыми, они верили в одно. 예수 그리스도 그분은 다윗의 자손이다. Что Иисус Христос, Он сын Давидов. 내가 너희 눈을 뜨게 할 수 있겠느냐? Он говорит, веруете ли, что я могу дать вам 다윗의 зрение, 자손은 исцелить вас?» 능히 할 수 있습니다. И они сказали, да, ей, Господи. 내 믿음대로 될 것이다 하고 그들은 눈을 뜨게 И 됩니다. Он сказал им, по вере вашей, да будет вам, и они прозрели. 다윗의 자손이라고 하는 이 믿음 하나가 더 기적이 상식이 됐습니다. Даже вот эта одна вера в то, что Иисус есть сын Давидов, она сделала чудо реальностью. 그런데 우리에게는 더 큰 믿음이 있습니다. Но у нас с вами есть еще большая вера. 하나님이 나를 위해서 십자가를 지셨다고 하는 은혜의 믿음입니다. Это вера в ту благодать, что Бог вместо меня взял на себя крест. 예수 그리스도께서 분명히 십자가에 못 박히셨습니다. Иисус Христос был распят на кресте. 기독교의 가장 근본 진리가 있습니다. Есть самая база, фундаментальная истина христианства. 하나님이 예수님이고 예수님이 하나님입니다. Что Бог есть Иисус, и Иисус есть Бог. 하나님이 예수님이고 예수님이 성령님이고 성령님이 예수님이고 예수님이 하나님입니다. Бог есть Иисус, Иисус есть Бог, Иисус есть Дух, и Дух есть Бог. 성부, 성령님은 똑같은 하나님이십니다. Бог Отец, Бог Сын и Бог Дух Святой – это один единый Бог. 그렇다고 하면은 십자가에 못 박힌 예수님은 바로 하나님이십니다. И поэтому, если это так, то Иисус, распятый на кресте, это есть сам Бог. 하나님이 저와 여러분들을 위해서 십자가를 지신 것입니다. И Бог ради нас с вами взял на себя крест. 하나님의 십자가로 해서 내가 재탄생됐다고 하면은 우리와 함께하는 모든 그리스도인들은 다 하나님의 사랑 속에 있는 하나된 하나님의 И мы 백성입니다. благодаря этой смерти Бога на кресте стали все, переродились и стали чадами Божьими, которые теперь едины. 하나님이 하나가 된 것을 우리는 흩어서는 안 됩니다. И мы ни в коем случае не должны терять это единство, то, что мы едины в Боге. 나사렛 동네에서는 기적이 상식이었습니다마는 갈릴리에서는 기적이 상식이 됩니다. И несмотря на то, что в Назарете не удалось чудо сделать реальностью, в Галилее чудеса становятся реальностью. 그들은 예수 그리스도를 메시아로 봅니다. Там люди увидели в Иисусе 하나님의 Мессию. 아들로 봅니다. Они увидели в нем Сына Божьего. 성령의 사람으로 봅니다. Они видят в нем человека Духа Святого. 이제 우리는 예수 그리스도에서 하나님의 자녀가 됐다고 하는 믿음이 있습니다. У нас с вами теперь уже есть вера в то, что мы, уверовав в Иисуса Христа, стали чадами Божьими. 십자가가 이어지는 부활의 영광을 우리는 가지고 있습니다. И теперь мы с вами имеем славу, которая пришла к нам через крест и воскресение. 예수 그리스도의 영, 하나님의 영인 성령이 우리와 함께하고 계십니다. И через Иисуса Христа теперь Божий Дух, Дух Святой пребывает вместе с нами. 여러분 하나님에 대해서 어떻게 믿고 계십니까? Что вы думаете о Боге? Как вы в Него верите? 하나님은 살아계신 하나님이십니다. Наш Бог – это живой Бог. 하나님이 여호와 니시 И 하나님이십니다. наш Бог – это Иегова Ниси. 하나님이 여호와 이레 И 하나님이십니다. наш Бог – это Иегова Ире. 하나님은 꿈 같은 기적을 이루어 주시는 하나님입니다. Это наш Бог, который совершает удивительные чудеса.
다윗의 자손이여 한마디 갖고도 두 소경이 눈을 떴습니다. Достаточно было одной веры, что Иисус есть Сын Давидов, и два слепых увидели, стали видеть. 오늘 우리 하나님은 다윗의 자손이면서 십자가의 하나님이면서 부활의 하시면서 성령의 하나님이십니다. Наш Бог – это Бог, который умер на кресте, который воскрес, и который Духом Святым сегодня пребывает вместе с нами. 무엇보다도 아버지 하나님이신 줄 믿습니다. И Он наш Отец. 아버지 하나님이십니다. Бог наш Отец. 여러분 기도가 힘들 때 어떻게 기도합니까? Когда вы молитесь, как вы молитесь? 부르짖어 기도합니까? Взываете к Нему? 어렵고 힘들고 기도가 힘들 때 똑같습니다. 하나님 아버지 Когда 하면 нам 끝입니다. тяжело, когда у нас нет слов, что сказать в молитве, мы говорим «Отец». 기도가 응답받기 위해서는 네 가지 조건이 있어야 됩니다. Для того, чтобы получить ответ на молитву, нужно обязательно иметь три условия. 우리의 Четыре условия. 기도를 들으시는 분은 반드시 살아계신 예수님이 되어야 됩니다. Тот, кому мы молимся, должен обязательно быть живым Богом Иисусом. 우리의 기도를 들으시는 예수님은 살아계신 예수님인 줄 믿습니다. Я верю в то, что тот, кто слышит наши молитвы, это живой Иисус. 살아계시기 때문에 우리의 기도를 듣고 계십니다. Так как Он живой, поэтому Он слышит наши молитвы. 우리가 기도하기 전에 이미 준비한 모든 것을 진행하고 계십니다. И еще мы не начали молиться, Он уже начинает приготавливать все для того, чтобы дать ответ на молитву. 꿈 같은 기적을 준비하고 우리의 기도를 기다리고 계십니다. Он слышит, ожидает наши молитвы, уже готовят для нас удивительные чудеса. 나의 하나님이 살아계신 하나님, 우리의 기도를 듣고 계시는 하나님, Бог, который слышит мои молитвы, мой Бог живой Бог. 나의 아픔과 눈물을 씻겨주시기 위해서 응답을 준비하신 하나님, Бог, который готовит ответ для того, чтобы стереть наши слезы, для того, чтобы избавить нас от нашей 모든 боли. 것을 준비하신 여호와 일의 하나님, Наш Бог Иегова Ире, который готовит для нас все. 이 믿음만 있다고 하면 기적이 상식이 될 줄 믿습니다. Если у вас есть вера в это, то я верю, что чудеса станут для вас реальностью. 우리 모두는 이미 그리스도 보혈 안에서 하나가 됐습니다. Мы все уже в святой крови Иисуса Христа стали едины. 여러분의 가정과 여러분의 교회와 여러분의 직장이 기적이 상식이 되어야 됩니다. В ваших семьях, в ваших церквах, в ваших домах, на местах вашей работы чудеса должны стать нормой. 아침에도 기적, 저녁에도 기적, 자녀들에게도 기적, 모든 것이 다 기적이 상식이 되어야 됩니다. Утром чудо, вечером чудо, на детях чудо. Все в вашей жизни должно стать чудом. 그리스도에 대한 고백 함께 부르짖는다고 하면 반드시 기적은 상식이 될 것입니다. Если у нас будет правильное исповедание в отношении Христа, если мы будем совместно молиться, обязательно чудеса станут нормой нашей жизни. 내년 이 자리에 다시 만나게 될 때 И в следующий раз, когда вы вновь встретитесь на этих местах, 우리는 기적이 상식이었다고 하는 간증이 서로 나눠지기 바랍니다. я желаю, чтобы вы могли делиться свидетельствами о том, что в вашей жизни чудеса стали нормой. 십자가 안에서 하나가 됐고 Вы едины во Христе. 그리스도의 부활 안에서 하나가 Благодаря 됐고 Христу. Вы в воскресении Христовом едины. 말씀 안에서 하나가 됐고 Вы едины в Слове. 성령의 역사하심과 성령의 기름 부음 안에서 하나가 Вы 됐습니다. едины в действии Святого Духа и в помазании Святого Духа. 하나님을 아버지라고 부르는 놀라운 은혜 안에서 하나가 И 됐습니다. вы едины в одной удивительной благодати, что вы можете называть Бога Отцом. 한 해 된 여러분들에게는 반드시 꿈 같은 기적이 상식이 될 것입니다. И Бог обязательно сделает так, чтобы удивительные чудеса в вашей жизни стали нормой. 소원과 소망은 다릅니다. Желание и мечта – это совершенно разные вещи. 소원은 우리 자신에서 출발합니다. Желания, они начинаются, берут свое начало от моего «я». 대한민국의 소원은 남북 통일. Здесь Корея вся желает, чтобы объединился юг и север. 될 수도 있고 안 될 수도 있습니다. Это может произойти, а может и не произойти. 그러나 소망은 다릅니다. Но надежда – это другое. 하나님의 비전이 소망입니다. Надежда – это видение Божье. 여러분을 향한 하나님의 뜻이 소망입니다. Воля Божья в отношении вас – это надежда. 여러분을 향한 모든 계획이 바로 소망입니다. План Божий, который имеет Бог на вас – это надежда. 로마서 5장 5절 Римлянам 5:5. 하나님은 우리에게 소망을 주시고 하나님의 기쁘신 뜻을 위해서 반드시 이루어 주신다고 그랬습니다. Написано, что Бог, Он дает нам желание, обязательно ради воли своей совершает это желание. 하나 된 여러분들 꿈 같은 기적이 하나님께 주신 소망이라고 하는 믿음을 가지고
Я желаю, чтобы вы обязательно имели веру в чудеса Божьи 여호와 이레 하나님, 여호와 니시 하나님, 샬롬 하나님을 부르짖길 바랍니다. и взывали к Богу, который является Иеговой Ре, Иегова Ниси и Иегова Шалом. 꿈 같은 기적이 반드시 상식이 될 것입니다. И обязательно удивительные чудеса станут нормой в вашей жизни. 그리스도를 살아계신 하나님이라고 부르는 분들에게 Тот, кто исповедует Христа как живого Бога, 나의 그리스도를 부활의 주님이라고 부르는 분들에게 тот, кто и признает своего Христа как Господа воскресения, 나의 주님을 다시 오실 주님이라고 부르는 분에게 тот, кто признает своего Господа как Господа, который грядет вновь. 교회는 주의 재림을 준비하는 곳입니다. Церковь – это место, где ожидается пришествие Господа. 마가의 다락방에서 성령이 임할 때부터 시작해서 지금까지 말씀입니다. С момента, когда сошел Дух Святой в горнице Марка на церковь, и по сей день вот этот период времени называется последними днями. 그때도 지진이 있었고 그때도 전쟁이 있었고 지금도 지진이 있고 그때도 지금도 전쟁이 있고 지진이 있고 거짓 선지자들이 있습니다. И в те времена были глады, землетрясения, войны, и в наше время также есть глады, землетрясения и войны. 말세일수록 교회가 해야 할 일이 더 많습니다. И в последние дни есть то, что должна делать церковь. 교회는 함께 하나 돼서 하나님을 하나님 되게 하는 것이 교회입니다. Церковь, она должна быть единой и делать Бога Богом. 함께 하나 돼서 예수 그리스도의 보혈을 높이는 것이 교회입니다. Церковь – это место, где люди объединяются и наполняются очищаются святой кровью Иисуса Христа. 함께 하나가 돼서 성령의 인도함을 받는 것이 교회입니다. Церковь – это место, где все вместе, объединившись, получают водительство Святого Духа. 세상에 희망이 있습니까? Есть у вас еще какая-то надежда на этот 세상에 мир? 진리가 있습니까? Вы думаете, есть в этом мире другая истина? 세상에 영원히 목마르지 않는 생수가 있습니까? Может ли этот мир утолить жажду? 교회만이 세상의 희망이 됩니다. Только церковь является надеждой для этого мира. 교회만이 세상에 축복을 줄 수 있습니다. Только церковь может принести благословение в этот мир. 교회만이 영원히 목마르지 않는 생수를 줄 수 있습니다. Только церковь может дать источник, пья из которого мы больше не возжаждем вовек. 교회만이 부활의 영광을 드러낼 수 있습니다. Только церковь может явить славу воскресения. 주님은 교회가 부활의 영광, 십자가의 능력을 드러내기 위해서 반드시 하나 되라고 그랬습니다. И церковь, для того, чтобы она могла проявлять славу воскресения, обязательно должна быть единой. 다시 한번 저는 기쁨을 가지고 있습니다. Я имею радость в отношении вас. 저는 세계 80여 개국을 다녔습니다. Я был более 80 стран этого мира. 한국의 모든 교단과 선교 단체에서 이런저런 일을 하고 있습니다. И занимаюсь многими разными служениями в разных других миссионерских организациях Кореи. 그때마다 당당하게 제가 주장하는 내용이 있습니다. И каждый раз, когда я что-либо делаю, есть то, что я могу с уверенностью утверждать. ACPK를 보라. Посмотрите на ассоциацию ACPK. ACPK를 보라. Посмотрите на ассоциацию ACPK. 거기는 십자가 안에서 하나 됐고 Там есть люди, объединенные в 부활 안에서 하나 Христе. 됐고 Там люди, объединенные в 성령 안에서 하나 воскресении. 됐고 Люди, единые в Духе. 말씀 안에서 하나 됐고 Люди, единые в Слове. 찬양 안에서 하나가 됐고 Люди, единые, где живо восхваление и поклонение. 은혜 안에서 하나가 된 데다. И они едины в благодати. 그러므로 ACPK는 꿈 같은 기적을 여러분들에게 보여줄 И 것이다. поэтому ассоциация ACPK покажет вам удивительные чудеса. 저의 이 공헌이 헛되지 않게 해주기 바랍니다. Я желаю, чтобы все мои эти провозглашения не оказались пустыми. Прошу вас. 약속하실 수 있나요? Обещаете? ACPK는 하나님의 자랑입니다. ACPK – это гордость Божья. 하나님의 꿈입니다. Это мечта Божья. 하나님의 면류관입니다. Это венец Божий. 마지막 시대에 마라나탄을 준비하는 ACPK입니다. Это ACPK, который готовит последнее время, Маранафа. 이제 폐회 예배 드리고 가셔야지요. Сейчас уже нужно заканчивать и уходить, да?
이미 하나됨을 서로 축복합시다. Вы уже благословите друг друга, что мы уже едины. 하나 됐기 때문에 반드시 우리에게는 기적이 상식이다 하고 선포합시다. Давайте провозгласим, что чудеса обязательно станут реальностью в нашей жизни. 두 소경이 뜻이 맞았을 때 Когда двое слепых согласились, 기적을 체험했던 것처럼 они испытали чудеса. 하나님의 영광의 큰 길을 걸어가기를 주의 이름으로 Я 축복합니다. именем Господа благословляю, что вы могли идти по широкому пути Божьей славы. 하나님 아버지 감사합니다. Бог Отец, 하나님의 благодарим Тебя. 자랑이요 하나님의 꿈이요 하나님의 멸류관의 ACPK를 축복해 주시니 감사합니다. Мы благодарим Тебя за то, 이미 что Ты 우리는 благословляешь 십자가에서 하나가 ассоциацию 됐습니다. ACPK, который является 부활에서 Твоим 하나가 благословением, 됐습니다. Твоей гордостью, Твоим венцом. 말씀 안에서 하나가 Они 됐습니다. едины в духе, едины 은혜 в 안에서 하나가 слове, 됐습니다. едины в благодати. 하나됨을 가지고 이제 출발합니다. И теперь они, будучи едины, отправляются 꿈 в путь. 같은 기적이 상식이 되게 하여 И 주옵소서. пусть в их жизни чудеса станут реальностью. 축복의 통로가 되기를 원합니다. Пусть они станут именно трамплином для 세상의 빛이 되기를 благословения. 원합니다. Пусть они станут светом для этого мира. 영광의 길을 걸어가게 하여 И 주옵소서. пусть они 예수님의 идут по 이름으로 пути Твоей славы. 기도했사옵나이다. Молюсь во имя Иисуса.